Среди сухопутных животных на третьем месте находится газель Гранта. Максимальная скорость, которую способно развить это животное, 80-90 км в час. Второе место занимает животное велорог. Обычно он бежит со скоростью не более 50 км в час, но при опасности разгоняется до 70. Официальный зарегистрированный рекорд скорости велорога 88,5 км в час. Первое место среди сухопутных животных занимает гепард. Этот хищник из семейства кошачьих за 3 секунды может развить скорость до 110 км в час. Также надо отметить, что гепард является отличным спринтером. Но не догнав жертву в начале забега, он ее не преследует, так как не способен долго поддерживать высокую скорость. Среди рыб третье место занимает черный марлин. Рыба марлин достигает скорости 85 км в час, по другим источникам 110 км в час. Информация основана на рыбе, пойманной на сверхпрочную леску. Второе место среди рыб занимает хищник, рыба-меч. Эта рыба весом до 500 кг разгоняется до 100 км в час. Рыба-парусник – самая быстрая рыба в мире, 109 км в час. С такой скоростью парусник бороздит просторы океана. По мнению ученых, это еще не предел. Вполне вероятно, рыба может набрать до 150 км в час. Среди птиц почетное третье место занимает иглохвостый стриж. Во время своего горизонтального полета птица достигает скорости 160 км в час. На втором месте птица беркут. В момент пикирования максимальная скорость 320 км в час. Набор скорости происходит за счет большого веса тела от 3 до 6 кг. Чемпионом по скорости среди птиц является сапсан. Максимальная скорость 322 км в час. Во время одного из полетов скорость пикирования сапсана достигла 389 км в час. Поэтому сапсаны считаются самыми быстрыми представителями фауны на нашей планете. На этом все. Подписывайся на канал и до новых встреч.